Ребята, утро доброе, морозное, хорошее утро. Сегодня у нас минус 15. Мы, как обычно, встали, наготовили все своей птице, завтрак и идем кормить. Я принесла, набрала кожурок, шкарлупы. Надо эту шкарлупу всю перенять и отдать птице, потому что все вот даю, и все равно что-то не хватает. Ребята, у меня вчера случился второй расклев. Ладно, я заметила, что они раскрывали красную курочку, я ее тоже отсадила. И теперь что? Нашла я дома у себя в куриных лекарствах вот такой вот деготь. И я этим дегтем сегодня все обработаю. Гена уже зерна принес, воды принес и пошел. И сейчас принесет вареного. Кормим вареным с утра. Лена, смотри, они вышли. Давайте. Нате вам. Сейчас все соберут. Шкарлупу так раскидываю. Куры все склюют. Держите. Вот такие пироги. Так что что-то, чего-то не хватает моим курам. То надо будет сегодня еще больше им подать протеина, подложить в корм, больше белка. Наверное, из-за того, что началась активная яйценоскость у них, больше стали куры нестись, и поэтому им что-то не хватает, что-то мы не додаем. Надо пойти посмотреть, сколько куриц снесло яиц. Нет, рано мы пришли сегодня, еще нету яиц, совсем мало, где-то что-то есть, потом заберу. Ты вареное это не принес? А вареное стоит. А что? Ты воды будешь наливать? Так, давайте. Лапы. Пустите меня. Давайте. Ох, поют. Давайте. Лапы. Вот такие вот дела. Сейчас покормим птицу. И нужно поехать на рынок, потому что скопилось яйцо. Нужно продать яйцо. Одной рукой неудобно и снимать, и кормить птицу. Ну-ка, лапы, пустите меня. Ну все, давайте, голодные мои. Давайте. Лапы. Ну пустите, вот не дают, смотрите, с утра. Голоднёхоньки. Айда, выйди. Давайте.
Сейчас я вам наложу, мои хорошие, сейчас. Ну-ка, пустите. Давайте, жуйте, клюйте. Так. Ну-ка, давайте, нате. Лапы, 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 лапы. Айдайте. Давайте, вот они. Две у меня курочки теперь. Да, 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 да. Будете сидеть в лазарете у меня. Не пойдете пока в общее стадо. Давайте, давайте, я вам сейчас наложу. Сейчас еще дед вам наложит сырого. Так, ага, вот одно яичко есть. Больше нету, ну штук 5, наверное, яичек. С утра рано пришли, еще нету. Ну, не беда. Так, это остатки сюда. На большое стадо высыплю. Ну-ка, давайте лапы. Давайте, давайте. Ну. Пускайте меня. Давайте, ути. Лапа, пустите. Вот так, мои хорошие. Жуйте, клюйте. Вот яичко еще одно. Там сидит одна, тоже под ней яичко. Тут посмотреть надо, что чего. Погляжу так. Одно яичко. Так. Лапа, дай. Лапа, дай. Дай яичко. Дай. Вот еще. Одно яичко. Два яичка. Ну-ка, лапоньки, пустите меня. Пустите, мои хорошие. Пустите, мои хорошие. Так, что у вас тут? Ай, дайте. Нету ничего. А тут у вас, давайте. О, тут есть 2 утиных и 1 куриное яйцо. Снесли. С утра надо забрать. Просили у меня утиных яиц собрать на инкубацию. Сказали, перезвонят, но пока что-то не позвонили. Может быть, сегодня позвонят. Если позвонят, то буду собирать на инкубацию. Людям, себе пока не буду, потому что у меня нету места. Тут сараи, куры, цыплят некуда посадить мне. Только по теплу в летнике. А это уже будет конец апреля, май. Так буду инкубировать. Но мне хватит. Вот тут 4 яичка еще утренних. Надо собрать. Надо забрать. А там уже приедем к обеду. И соберу. Принесу снегу им. И соберу яйцо. Так, надо сюда переложить, чтобы ведро в ведро поставить. Так, 2, 4, 6, 7 яичек куриных и 2 утиных. Так, Гена снега принес мне. Ну ладно. Вот такие дела, ребята. Всем пока. Всем хорошего дня. Кто зашел на канал, подписывайтесь, поставьте лайк. Помогите продвижению канала. Всем доброго дня. Пока-пока. Спасибо всем за просмотр.